На севере страны погода вносит свои коррективы в планы на предпраздничные дни. По данным синоптиков, 6-7 марта на территории области ожидается сильный ветер. Его порывы будут достигать 23, местами 30 метров в секунду. Также метеорологи прогнозируют туман, гололед на трассах и метель. Почти 90% вероятность шторма. Если вы собираетесь в дорогу, то спасатели советуют принять все меры безопасности. Кстати, столбики термометра в эти дни будут показывать от 0 до -4 градусов.